Я рада приветствовать всех на моем канале. Меня зовут Татьяна. Сегодня я предлагаю вашему вниманию мастер-класс по изготовлению 3 подвесок в виде крестика. Один из них будет с кристаллом. Медь я взяла от медного радиатора газовой колонки. Предварительно я обожгла радиатор на углях и поместила его в емкость с холодной водой. После этого медь стала очень податливой, и ее можно легко разрезать ножницами по металлу. На бумаге в клеточку нарисуем 3 эскиза крестиков. Чтобы перенести рисунок на металл, вырезаем крестики, накладываем их на кусочки листовой меди и острым предметом царапаем на них контур. Ножницами по металлу вырезаем крестик. Чтобы создать на крестике текстуру, можно взять кусочек металлической сетки от старого сита. Помещаем сетку на наковальню. Сверху кладем медный крестик. Все фиксируем малярным скотчем. Наносим удары плоской стороной молотка до тех пор, пока на меди появится рисунок сетки. Пробойником намечаем отверстие для колечка. Можно воспользоваться сверлом по металлу диаметром 2 мм или просто нанести удар пробойником с обратной стороны. Тщательно зачищаем все стороны напильником или абразивной поверхностью насадки на дрель. Делаем чернение серной мазью. Как делать чернение, смотрите подсказку. Этот вариант крестика очень простой и больше подходит для мужчин, но можно продолжить его украшать бусинами и фурнитурой. Расплющиваем медную шапочку и загибаем ее лепестки по форме половинки стеклянной бусины. Из 2 шапочек и бусины сделаем маленькую подвеску, для которой снизу пробьем отверстие. Клеим кристалл, приклеиваем по центру крестика половинку бусины в шапочке, соблюдая инструкцию по применению. После высыхания клея с помощью зубочистки заполняем УФ лаком все зазоры между бусиной, шапочкой и основанием крестика и сушим под УФ лампой. Второй вариант крестика сделаем с кристаллом. Для нанесения текстуры я использовала деталь от металлической пряжки, хвостовое оперение от стилизованной птицы. Делаем текстуру поочередно с каждой стороны крестика. Также зачищаем, делаем отверстия для колечка, чернения и шлифовку. Приклеиваем кристалл плоской стороной к крестику. После высыхания клея начинаем оплетать кристалл. Нам понадобится 2 проволоки 0,8 мм. Заводим проволоку под верхнее ребро. 2 длинных конца проволоки направляем в противоположный угол и заводим проволоку вверх под левое ребро. Направляем проволоку в противоположный угол и заводим под нижнее ребро.
Направляем проволоку в верхний правый угол и заводим за правое ребро. Направляем проволоку в верхний левый угол и заводим под верхнее ребро вправо. Поворачиваем крестик на другую сторону, сцепляем и скручиваем концы. Затем из концов делаем завитки. В тон кристалла можно украсить цепочку бисером. Аналогичным образом вырезаем третий крестик. Текстуру наносим острой стороной молотка в виде расходящихся лучей от центра. Пробиваем отверстие для колечка, зачищаем, делаем чернение. Украшаем крестик фурнитурой и бисером. Обязательно используем УФ смолу и УФ лампу. Варианты крестиков могут быть разными. Все зависит от вашего вкуса и фантазии. Сегодня люди воспринимают крест как модный аксессуар. Уже более 2000 лет он является символом веры в Иисуса Христа, который был казнен через распятие на кресте. Вели с ним на смерть и двух злодеев, и когда пришли на место, называемое Лобное, там распяли его и злодеев, одного по правую, а другого по левую сторону. Иисус же говорил: «Отче, прости им, ибо не знают, что делают». И делили одежды его, бросая жребий. И стоял народ и смотрел. Насмехались же вместе с ними и начальники, говоря: других спасал, пусть спасет себя самого, если он Христос, избранный Божий. Один из повешенных злодеев злословил его и говорил: если ты Христос, спаси себя и нас. Другой же, напротив, унимал его и говорил: или ты не боишься Бога, когда и сам осужден на то же? И мы осуждены справедливо, потому что достойное по делам нашим приняли, а он ничего худого не сделал. И сказал Иисусу: помяни меня, Господи, когда придешь в царствие Твое. И сказал ему Иисус: истинно говорю тебе, ныне же будешь со мною в раю. Было же около 6 часа дня, и сделалась тьма по всей земле до часа 9, и померкло солнце, и завеса в храме раздралась посредине. Иисус, возгласив громким голосом, сказал: Отче, в руки Твои предаю дух мой. И сие сказав, испустил дух. Я с вами на этом прощаюсь. До новых встреч, друзья!